а еще и в рамках семерки. И в этом плане получается, что как бы два потолка, которые, наверное, должны быть одинаковые. Но вообще вот так, если смотреть юридически, то семерка вводит один потолок, а Европейский Союз вроде как юридически вводит другой потолок. В семерке, как известно, несколько стран Европейского Союза, но их довольно много, как известно. И только Германия, Франция, Италия. А там Великобритания уже не входит в Европейский Союз.